Доброе утро, да, в Москве еще утро. Доброе утро, дорогие друзья. У нас в эфире координатор национально-освободительного движения, депутат Государственной Думы Евгений Алексеевич Федоров. Евгений Алексеевич, здравствуйте. Здравствуйте. Евгений Алексеевич, ну сразу, что называется, с места в карьер. Впервые с 1943 года враг совершил налет на Москву. Вот как такое вообще стало возможным? Ну, мы же об этом предупреждали многократно. И до специальной военной операции, что к этому делу придет, и уже после ее начала говорили, что будет обязательно налет на Москву, Москва-Сити. Но, так сказать, пока по Москва-Сити не попали, ну, так сказать, понятно, что в другой раз попадут. Но это как бы логика войны. В ней свои законы. Никто это остановить не может. Ни Путин, ни... Ну, как бы это невозможно. То есть война будет развиваться по своим законам до тех пор, пока не, так сказать, произойдет решение проблемы таким образом, чтобы война прекратилась. Это решение проблемы может быть победа, как это было в Великую Отечественную войну и в предыдущие многочисленные войны. Это решение может быть силовая договоренность с Соединенными Штатами Америки, чтобы они перестали воевать с нами. Вы же понимаете, и все прекрасно понимают, что нет на Украине никаких сил, которые могли бы в принципе сражаться. Это просто сепаратисты, кучка сепаратистов. И я вот пару дней назад общался с арабским телевидением, и они до меня пустили там, значит, вот этого украинского киевского пропагандиста, ну, потом его выключили и задали вопросы мне. Но ролик где-то должен на этот быть появиться, я думаю, что мы его организуем. Я там говорю, ну, слушайте, полевая мощь российской армии в 10 раз больше, чем украинской. Вот это без ядерной компоненты. Танки, самолеты, личный состав и так далее. То есть понятно, что если в поле у нас есть проблемы, а они там есть, очевидно, то это мы ведем сражение не с полевой украинской армией, а с армией НАТО на территории Украины. Дальше я говорю, если мы будем анализировать ядерные силы России без стратегической составляющей, только тактические, то Россия спокойно побеждает Европу. То есть Россия сильнее всего европейского сообщества вместе взятого со всеми Германиями, Франциями, Англиями, Италиями и со всем остальным. Просто с точки зрения обычной воинской мощи тактического ядерного оружия. Если мы будем задействовать компоненту российских вооруженных сил стратегические, то мы, ну, как минимум, на равных, а на самом деле побеждаем Соединенные Штаты Америки. Очевидно. То есть теоретически Россия не может проиграть, если она будет проводить правильную политику, в том числе военную политику, а именно использовать все эти компоненты для сдерживания либо использования против врагов. Да, соответственно, США надо отключать стратегическими ядерными силами, а что, о чем много говорил сразу. Помните, мы сразу говорили, давайте ударим по Неваде, болванкой, например, для начала. Ну, понятно, что до этого надо бы, как говорится, использовать более тихие методы, а именно ядерное нацеливание, которое было в Советском Союзе до 1994 года, которое создаст панику в США, не погибнет ни один человек. Ну, будет паника. Под воздействием этой паники. Ну, а что такое строить миллионы бомбоубежищ вот, и всяких там ям радиационных укрытий, которые строили США в период Холодной войны? Это что, не паника? Сотни тысяч крупных только бомбоубежищ построено. Сотни тысяч. Каждый богатый человек Америки считает необходимым иметь свое бомбоубежище. Это не паника. Вот сейчас он считает необходимым иметь яхту. Или там суперджет, самолет, или еще что. А тогда он хотел иметь бомбоубежище. Почему? Потому что это паника. Естественно, это оказывает влияние на решение американских властей. И ни один человек не погибает. Просто мы договариваемся с позицией. Вот сейчас они опять подняли вопрос, мы хотим... Это я вам скажу, почему подняли. Благодаря нашему участникам национального освободительного движения, Равилю и другим, которые подняли вот эту линию, значит, нацеливания на США, армата, так сказать, автомобили ракетные соответствующего образа и так далее. Вот это создал. Они это проанализировали, поняли, что им нечем... Понимаете, они сравнивают стратегии. Не конкретику, а стратегию. Они поняли, что если Россия двигается по этой стратегии, то США гарантированно проигрывают. Начали нервничать. В результате только что они тут победные реляции, нам плевать, что вы вышли из ДРСМ. Тут говорят, давайте продлим, давайте создадим, значит, обратно, вернем механизм, так сказать,
чтобы не было взаимных угроз. Конечно, вернем, мы согласны. Но в чем хитрость? Они предлагают этот механизм отладить только на уровне ядерного оружия. А мы говорим, нет, ребята, это кто мы? Владимир Путин 2 года назад, помните, говорил о равной неделимой безопасности. Неделимое, это значит, туда входит комплексно все. Не только ядерное оружие, но и, например, угроза российской территории от поставки Патриот на территорию Украины сепаратистской. Или поставки туда танков «Леопарды». «Леопарды» нам угрозу наносят нашей стране? Наносят. Он обстреливает уже Белгород. Да, или те же наши города, так сказать, Донецк, Луганск и так далее. Обстреливают, обстреливают. Угрозу несут, несут. Значит, включайте в формулу комплексной безопасности. Комплексы, значит, формула. В ней там много переменных. В ней написано, вот столько-то весит там стратегическое ядерное оружие, столько-то тактическое, столько-то танки, столько-то самолеты, столько-то пехота. Ну, понятно, что один автоматчик, он весит меньше, чем в миллион раз, чем ядерная стратегическая ракета. Но он все равно весит что-то. Вот это все обсчитываем и говорим, хорошо, давайте мы, соответственно, уравновешиваем взаимную безопасность с комплексным образом, таким образом, чтобы вы не несли нам угрозу. Вот ту угрозу, которую ваше оружие нам несет, например, танки, да, леопарды натовского производства, мы будем уравновешивать стратегическими ядерными силами или тактическими в этой формуле. И договариваемся. Садимся и подводим итоги. Вы убираете всю тактическую компоненту, мы имеем дело только непосредственно с сепаратистскими украинской пехотой. Понятно, что они там после такого решения, они там разбегутся, как власти Прибалтики разбежались после пакта Молотова-Риббентропа. Понимаете? Это же очевидно. Мне не потребуется никаких, так сказать, силовых действий. А мы тогда не будем на вас нацеливать. Потому что нацеливание для американцев более опасно в силу разных причин, психологических, исторических, организационных, государственных, геополитических, чем нацеливание такое же на нас со стороны американских там ракет. Ну, причем в несколько раз. А мы не будем на вас нацеливаться. Либо вообще, если мы с вами обо всем комплексе договоримся, либо частично. Там, допустим, нацелим 100 ракет, а у нас их, например, 4000 стратегов. И все. Вот вот будут 100 городов под прицелом. Там Нью-Йорк, Вашингтон, Лос-Анджелес и прочее. И вообще договоримся, а какие города? Мы же добрые люди, готовы договариваться. Вы не поставляете нам леопарды, мы не нацелим на Нью-Йорк. Жители Нью-Йорка говорят, не бегут, значит, в качестве беженцев, не строят бомбоубежища, приветствуют американские власти. Посмотрите, Трамп, он на этом строит всю свою политическую кампанию, на угрозе со стороны России. А угрозы-то нет. Просто ее нет. Естественно, он нам проигрывает по всем статьям. Но строит он не потому, что он друг России, он враг, а потому что он прекрасно понимает, что такое стратегия ядерного сдерживания и к чему она приведет внутри политической системы Соединенных Штатов Америки. То есть, получается, Трамп больший патриот России, чем российские органы власти сегодня. Понимаете? Потому что Трамп нас защищает, предлагая договариваться с нами, чтобы не было ядерной войны. А российские оккупационные органы власти, с которыми борются НОТ и Путин, они категорически против этого. Да? Они обслуживают Соединенные Штаты Америки. Причем то крыло Соединенных Штатов Америки, которое под Байденом и которое за уничтожение Российской Федерации. Вот о чем речь. Да? Называть вещи своими именами. Вот как этот механизм работает. Соответственно, пока он так не работает, будет повышаться эскалация. Будут обстрелы, они будут нарастать. И они будут нарастать, пока не будут решены 4 вопроса, обозначенные Путиным. Главные из которых, ну я их на всякий случай перечислю. Это, собственно, ядерное сдерживание и при необходимости ядерные испытания. Да? То есть там дорога понятна. Мы вышли из ДРСМ. Следующий этап нацеливания. Следующий этап при необходимости ядерные испытания. Путин о них говорил. Для того, чтобы усилить нацеливание в плане восприятия реальности. Да? В плане того, что это действительно серьезная угроза. Мало ли кто-то там начнет пропаганду, что это слабая угроза. Я думаю, эта пропаганда не пройдет, но тем не менее. И, наконец, если этого не хватит, тогда удар по полигону в Неваде. Понимаете, да? Тоже никто не пострадает, но это уже будет такая открытая демонстрация, которую не выдержит уже никакое американское правительство. Придется договариваться уже с другим правительством, которое придет ему на смену под давлением десятков миллионов обезумевших людей, которые будут штурмовать Белый дом, потому что Белый дом поставил их на грань
физического выживания и превращения в ядерный пепел в течение 2 часов. Это подлетное задание для наших стратегов. Вот о чем речь. Значит, соответственно, этот пункт. Второй пункт – это международное право, потому что нельзя использовать ядерное оружие сдерживания как бы незаконно. Можно только по закону. По закону это международное право 1945 года. Там Киева нету, Украины нет. Соответственно, нужно судебное решение об отмене незаконных решений 1991 года для того, чтобы обеспечить законный способ использования ядерного оружия и ядерного сдерживания для защиты всей территории нашего Отечества. Если есть, да, там есть нюансы. Мы вот сейчас их обсуждаем, в том числе с судейской системой. Мы говорим, ну давайте так, для начала примем решение по Украине, по Прибалтике. Вы нам в ответ что пишете, когда не принимаете наш иск? Что нету вам, значит, у вас нет ущерба, да? Это же их аргумент такой, судебная система. Горбачев принял решение, уничтожил Советский Союз, ну типа ущерба от этого вам, заявителям, нету. Они так, мы открыто, нам нагло так пишут. Ну хорошо, убийство людей. Вот обстрел Шебекина, это ущерб? Ущерб. А он от Украины, от Украины. Все, ребята, принимайте решение. Ущерб налицо, убитые люди, убитые дети. Налицо, налицо. Принимайте решение об незаконных решениях, приведших к этому ущербу. Ну, плюс, конечно, Прибалтика, которая вступает в НАТО. Как первый шаг. С другими государствами, республиками Советского Союза считаем, что они нам не наносят ущерба, не наносят, значит, пока их не трогаем. Вот логично, логично. Значит, будем продавливать дальше этот вопрос, потому что без него будут обстрелы Москвы. Ну, так, чтобы было понятно. Судебная процедура прекратит обстрелы Москвы. Поэтому те, кто пострадал об этих обстрелах, они должны сообразить, что они это пострадали, потому что лично не участвовали в процессе защиты своего Отечества, в том числе правовым путем. Например, через подачу иска, которым мы занимаемся. Значит, это второй пункт. Третий пункт. Это идеология Отечества и враг США. Именно не враг встречный, да, как у нас записано в ядерной доктрине. Мы отвечаем на встречный удар. Ответ на встречный. То есть какой-то встречный враг. Давайте напишем на наших ракетах полетное задание по встречному. Какому встречному? Поперечному. Ну идиотизм же тупой, абсолютно. Значит, враг не встречный, а враг США. Это разные враги. Соответственно, если прилетает из Румынии или с Украины, вот их сценарий какой, вот эскалация, они поставляют, о нем говорил Медведев, Дмитрий Анатольевич, они поставляют ядерное оружие тактическое, ну, небольших мощностей на Украину, под предлогом, что на Украине в подвале нашли советский ядерный боезаряд. Они же так это расскажут. Этот заряд бьет по нам, по нашей территории. Мы в ответ бьем тактическим зарядом. Американцы довольны. Поставляют еще 2-3 заряда. Мобилизация Европы. Танков «Леопардов» там становится не 100 штук, а значит 1000, 2000. И американцы вообще счастливы, а мы здесь, так сказать, попали в абсолютный тупик. Да? То есть мы обмениваемся со своей же территории ядерным оружием тактическим, уничтожаем свои города и там, и здесь, и, скажем так, в сторону Москвы и в сторону Киева. И американцы довольны, Европа консолидирована, мы проигрываем. Вот их логика. Некоторые даже мои коллеги из Госдумы, генералы, эту логику почему-то поддерживают. Я им это говорю. Вы что, вы на кого работаете? Это же вот такая логика. Они говорят, нет, они по нам не ударят, если мы по ним ударим ядерное оружие. Вы идиоты, что ли? Почему не ударят-то? Ну почему? Молчат, понимаете, как рыбы. Наконец, 4-й пункт. Это самый главный. Это суверенитет. Или тот вопрос, который Владимир Путин обозначил как угрозу национальной безопасности в последнем послании. Суверенитет – это власть. Слово суверенитет означает слово власть. То есть чья власть? Суверенная или товар, или иностранная, или какая-то еще. В данном случае суверенитет, восстановление суверенитета – это восстановление национальной власти. Это смена власти. Так, на секундочку. Последний раз у нас смена власти была 30 лет назад. Это смена власти. Как в кадровом отношении, то есть в персонале, олигархи и прочее, так и в организационно-системном. То есть передача власти Госсовету, например, во главе с президентом, подчинение органов исполнительной, законодательной, судебной власти этому Госсовету, единой системе власти на территории России, формирование национальной экономики, национального рубля, национального капитала, это все элементы власти. Это не понятно, они выглядят как экономика, там, но это власть, это вопрос власти. Формирование национальной системы образования и все остальное. Это вопросы власти.
И вот этот вопрос главный. И он в Москве. И именно мы к смене власти на путинскую и готовимся. В том числе готовится наша бригада оперативного реагирования, которые блестяще себя показали при защите, например, нашего центрального штаба. Вы же понимаете, что там не в помещениях вопрос был, а в попытке отвлечь национальное освободительное движение от реальной борьбы на, скажем так, второстепенную цель. Да? То есть как бы, да еще и поссорить, я хотел бы поблагодарить, кстати, нашим интервью Сергея Семеновича Собянина, который в этой ситуации абсолютно на нашей стороне. Еще и поссорить с тем же московскими властями, ну, это же американская технология. Ссорить Киев с Москвой, Москву, значит, с Тбилиси, НОТ там с кем-то еще, понимаете? Поэтому я бы здесь тоже поблагодарил наших блестящих участников, защитников нашего штаба. Они сделали огромное гигантское дело, но главное, что они вели себя сдержанно и позволили нам, так сказать, в диалоге с мэрией разрешить этот вопрос. Поэтому против, кстати, Соединенных Штатов, вы же видели там, да, против нас выступали люди, которые даже не в Москве находятся и получают указания из других территорий не только Российской Федерации, но и из-за рубежа. Вот так вот устроена эта подпольная, подковерная борьба, с которой мы постоянно имеем дело. Так что еще раз огромное спасибо нашим героям, которые там и дежурили, и обеспечивали функционирование и нашего центрального штаба, моей приемной. Это часть национально-освободительной борьбы. Хотя, еще раз говорю, тут надо действовать, как Владимир Путин сказал, когда был налет на Москву. Они нас провоцируют, нам надо подумать, чтобы не отвечать на их провокацию зеркально, потому что они на это и рассчитывают. Ну да, зеркально это что значит? Послать беспилотники на Украину, на Киев. Ну там, в принципе, Киев и так утюжит неплохо, но как бы главное Потому это что нет. Киев-то не принимал таких решений. Это же специально делается. Принимали решения Вашингтона вокруг Колумба. А против них другой инструментарий, а именно РВСН. А для РВСН надо решить вот эти проблемы, суд, ядерное сдерживание, о котором мы сейчас с вами обсудили. По-другому это не получится. То есть по принципу, у меня ударила эта палка, я буду грызть эту палку, это так ведут только глупые собаки. Да. Евгений Алексеевич, ну, получается, в любом случае, да, вот эти все пункты, которые вы перечисляете, то есть главный из них остается суверенитет. Я к чему? Вот сейчас после... Остальные просто не будут, если он не будет решен, этот главный пункт. Ага. Ну, просто вот сейчас после... Я прошу, вот обратите внимание, допустим, почему Министерство обороны не включает ядерное сдерживание? Я с ними в постоянном контакте, нацеливаю. Да потому что нет суверенитета. Это единственный аргумент. Я уже не буду эти аргументы перечислять в той переписке, как она есть, но это единственный, совокупно это, по сути, единственный аргумент. Нет суверенитета, чтобы мы такое решение приняли. Та же история с международным правом и МИДом. Нет суверенитета, чтобы мы встали на позицию международного права. Понимаете? Так что это борьба абсолютно национально-освободительная. Угу. Я Ну, вот прошу сейчас после атаки беспилотников буквально всю неделю телевизор трещал по ядерной повестке. Значит, обсуждали вот механизм ядерного оружия, как его использовать там. Значит, как там главнокомандующий может, не может использовать. Значит, естественно, в основном звучало про тактическое ядерное оружие, там, что надо вот уже его расчехлять и, естественно, там и сносить все получить в на... ответ. И получить в ответ. То есть, если человек принимает решение ударить тактическим ядерным оружием по Киеву, он должен понимать, что в ответ прилетит конкретный такой же ядерный заряд, как минимум, а то и 2, и 3, по нашим городам. Какие-то мы собьем, а они же тоже не дураки, а какие-то нет. У них система военного планирования, ПВО работает не хуже нашей. Поэтому они найдут способ доставить ядерное оружие до наших городов, вплоть до Москвы. Понимаете? Поэтому это надо просто понимать. Вот вообще, это же полные придурки, которые предлагают бить тактическим ядерным оружием по Киеву. Вот полные реально придурки, абсолютно отмороженные. Так можно говорить только абсолютному шпиону американскому, либо идиоту, стопроцентному. Угу.
Ну и еще один пункт, значит, там у них, как бы они пляшут перед Путиным, вот все решает Путин, вот он, значит, захочет, вот он примет такое решение, ссылаются, обсуждали, значит, там вопросы, как сама раз ядерной доктрины, и вот сослали, что в 2020, по-моему, году последний раз она обновлялась она президентом Российской Федерации, и вот там как самый раз ракетно-встречный удар. И вот пусть, дескать, там Путин возьмет и поменяет, раз он там написал об этом в 2020 году, на, условно говоря, не ракетно-встречный, а там вот как у США, тоже Удар по центру превентивный. принятия решения в США. Так и надо написать. Да. Да? Ну так мог бы, поменял бы, как вы понимаете. Нет поддержки народа, нет поддержки правящего класса, нет поддержки элит. Как он поменяет? Меняет же не он доктрину. Доктрину меняет государственная система, опирающаяся на Конституцию, нормы права. Поэтому если в государственной системе проходит механизм исключительно защитно-ядерный, то поменять это не получится, пока мы не решим проблему власти, то есть суверенитета. Я вам так скажу, что она будет решена, но вы же видите, кто препятствует ее решению. Даже не конкретные там интриганы, там олигархи или кто-то. Ее препятствует решение миллионы людей, которые не понимают важность суверенитета. Вот не понимают они эту важность. Не понимая, они не формируют поддержку Путину по вопросу суверенитета. В результате они включаются в другие повестки, даже патриотические. Да, помощь на фронте, вязание носков. Это очень важно. Но это не приведет ни к какой победе. Да, это поможет сохранить какой-то жизни. Но параллельно потеряются десятки других жизней. Потому что ты не вырулил на стратегию, в результате которой ты закончил специальную военную операцию победой. Вот о чем речь. Носки, конечно, согреют кого-то, но человек погибнет в этих носках из-за этого. Понимаете, в результате. Вот это пока понимания нет. И пока это понимание не произойдет, мы это называем созревание. Урожай собирать нельзя. Нельзя собирать урожай, пока он не созрел. Нельзя опираться на народ, пока народ не понял важность суверенитета. Значит, продолжится терпение, продолжится тяготы и лишения военной жизни, продолжатся обстрелы, в том числе Москвы, пока не произойдет восстановление здравого смысла в десятков миллионов голов. Вот раньше никак. Никаких шансов раньше Путину решить проблему против людей и вместо людей не будет и не получится. Евгений Алексеевич, ну а вот все-таки вот эти вот, я вижу, особенно налет на Москву, там многих, ну как бы, не знаю, перепугал, не перепугал, встревожил, скажем так. Потом вот обстрел Шебекина, по которому там за один день, по-моему, губернатор сказал, что ли, 850 снарядов выпустили. Это уже вообще сравнимо с уровнем, там, наверное, Второй мировой войной. Небольшой же, в принципе, городок. Вот люди, вот по сути своей, ну, должны же как-то вот активизироваться. Но что-то Вот мы пока не видели. Вот у нас была акция у посольства США, вот этих вот жителей там Щебекина, жителей других значит, регионов, обстреливаемых практически ежедневно. Что-то надо, значит, как бы еще их должно что-то сподвигнуть, раз недостаточно им, получается, на голову бомба сыпется. Ну, во-первых, недостаточно. В плане сподвигнуть, да. Видите, раз не сподвигает. Это первое. Второе. Ну, давайте по вопросу того же Шебекина и губернатора. Значит, у нас уже идет почти 1,5 года специальная военная операция, да? Через 1,5 года операции губернатор вдруг сообразил, блин, меня же обстреливают с Харьковской области. Представляете, такой капитан очевидность. Через 1,5 года вы говорите, почему люди не воспринимают реальность. Губернатор с высшими образованиями, с реально серьезная фигура политическая, через 1,5 года сообразил, что его будут обстреливать, пока не будет освобождена Харьковская область. Аллилуйя! Мозг посетила мысль, да? Через 1,5 года обстрела у губернатора. Дальше пытаемся как бы двигаться в сторону этого мозга. Но если мы освободим Харьков, он станет наш, его же будут обстреливать с других областей, с Киевской. Значит, работает мозг, да, шестеренки. Значит, надо освободить и другие области. О, блин, не догадались.
Вот я скажу губернатору, освободить надо всю территорию нашего Отечества, Украину, всю, тогда не будет обстреливаться ни Шебекино, ни Белгород, ни Москва, ни Харьков, ни Киев, ни Львов и дальше до границы. Вот эта простая мысль была известна каждому гражданину Советского Союза, например, в период Великой Отечественной войны. Она была понятна всем, что Шебекино не будут обстреливать, если освободить не только Харьковскую область, но и вообще всю территорию советской тогда Украины. Ну вот видите, да, то есть 1,5 года и высокопоставленный политик проскрипел на полметра в правильном направлении. Ну вот вам пример. Значит, будут обстрелы, пока не проскрипит он и другие до конца, до восприятия Отечества как единую неделимую территорию, священную, сформированную по итогам международного права Второй мировой войны. Есть, правда, альтернатива нам сейчас постоянно подсказывают, там, Пригожина, не только, всеобщую мобилизацию, значит, давайте Она и ничего не даст. пойдем. Она ничего не даст. Будет всеобщая мобилизация. Почему пойдем-то? У НАТО 1 миллиард человек населения. Всеобщая мобилизация даст нам сколько там? 5 миллионов солдат. НАТО выставит против них 10 миллионов солдат. Дальше что? Ну вот что дальше? Жизнь прекратилась, предприятия остановились, все мобилизованы. Все мужья, сыновья, дети ушли на фронт, а победы нет. Потому что победа не там, а победа в РВСН. А для РВСН там всего 36 тысяч солдат. Там достаточно решения проблемы суверенитета и нацеливания. Все. И 36 тысяч солдат победили всю эту НАТО с его миллиардом призывного контингента. РВСН не просит мобилизации. У них достаточно подготовленных людей. У них достаточно техники. Самая современная техника, 97% уровень современной техники в РВСН, согласно докладу Министерства обороны. То есть Путин прекрасно понимает, где ключик, где решение. Он держит в руках этот ключ, но повернуть этим ключом он не может без согласия народа. А народ, видите, только сейчас в лице губернатора Белгородской области догадался, что проблема решается путем дальнейшего освобождения территории Украины, а для этого надо выключить американские войска. То есть прекратить американскую поддержку и поставки. А это РВСН. Но это он еще не догадался. И в нот, дорогие товарищи, кто еще не в национально-освободительной борьбе, только так мы победим. Евгений Алексеевич, спасибо. Спасибо вам. До свидания. До свидания.